Добрый день, уважаемые жители Лишевского района. Сегодня в администрации района мы проводим брифинг по вопросам профилактики коронавирусной инфекции. На сегодняшнем брифинге участвует заместитель главы администрации по социальным вопросам Рамиль Назимович Хаиртинов и заведующий кабинетом медицинской статистики Верхнеархиевской центральной районной больницы Гульназ Ришатовна Нуриева. Чтобы ознакомиться с общей ситуацией по распространению коронавирусной инфекции в республике, слово передаем заместителю главы администрации по социальным вопросам Рамилю Назимовичу. Добрый день, уважаемые жители района. По информации Республиканского штаба по борьбе с распространением коронавирусной инфекции, на сегодняшний день в регионе зафиксировано 23 912 случаев заболевания. Прирост за прошедшие сутки составил 167 случаев. На сегодняшний день лечение получает 5668 человек. Из них 409 в стационарах республики. На амбулаторном лечении с легкой формой заболевания находится 5259 человек. За сутки выписано 138 пациентов. Всего за период пандемии выздоровели 18 062 человека. За прошедшие сутки зарегистрировано 4 случая смерти от COVID-19. Число умерших составляет всего 182 человека. Рамиль Назимович, в республике начинается поэтапное снятие ограничений на коронавирус. Расскажите нам подробнее об этом. На заседании оперативного штаба обсудили ряд мер по смягчению режима повышенной готовности в Башкортостане. Так, обязательную самоизоляцию для пожилых людей старше 65 лет и тех, кто страдает хроническими заболеваниями, продлили до 11 февраля. С таким предложением выступили представители Роспотребнадзора. Несмотря на рост числа вакцинированных, эти категории пока остаются в группе риска. Сохранение дистанционного режима работы для сотрудников предприятия и организации остается на усмотрение работодателя. Культурные мероприятия, кинотеатры и концерты, спортивные соревнования можно будет проводить при условии заполнения зрительных мест не более 80% от вместимости трибун на открытом воздухе и не более 70% в помещениях. Органы государственной власти республики и муниципалитеты могут возобновить личный прием граждан. С 27 марта вернутся к работе детские оздоровительные лагеря при условии получения разрешения Роспотребнадзора, а сотрудники этих учреждений войдут в список на приоритетную вакцинацию от COVID-19. Заведения общественного питания, ночные клубы, бары, рестораны с 29 января могут вернуться к круглосуточному режиму работы. Снимаются ограничения и на количество посетителей. Также разрешено проводить дискотеки и свадьбы. Вузы Башкортостана с 8 февраля вновь перейдут на очное обучение. Это станет возможным благодаря вакцинации преподавательского состава в приоритетном порядке. Вместе с тем, базовые меры безопасности остаются неизменными. По-прежнему обязательно соблюдение масочного режима и социальной дистанции, а также санитарная обработка помещений. Также сообщаем, что запуск в Башкортостане проекта антиковидных паспортов для тех, кто привился от коронавируса, перенесли. Они начнут действовать, когда в республике вакцинируют не менее 25% взрослого населения. На обладателей QR-кода не будут распространяться региональные антиковидные ограничения. Благодарим за информацию. А теперь слово передаю Гульназ Ришатовне. Пожалуйста, расскажите, как ситуация по распространению коронавирусной инфекции у нас в районе. Добрый день, уважаемые жители района. По состоянию на 29 января 2021 года всего в районе подтвержденных лабораторных исследований на COVID 389 пациентов, из них выздоровели 361, что составляет 93%. Остальные пациенты, это 10 пациентов с подтвержденной коронавирусной инфекцией, находятся на стационарном лечении в инфекционных госпиталях, и 19 пациентов находятся на амбулаторном лечении с легким течением заболевания. Кроме этого, с подозрением на коронавирусную инфекцию в инфекционных госпиталях республики находится 12 пациентов нашего района.
Взятие проб продолжается. Всего взято более 11 тысяч проб, это 11 380. В работе находится 591 анализов. Скажите, пожалуйста, когда поступит следующая партия вакцины от COVID-19 и где и как можно вакцинироваться? Поступившая партия вакцины, это 170 доз, они уже освоены. Они были для определенных категорий граждан. Это медицинские работники, учителя, социальные работники. Все они, эти категории, привиты. И на этой неделе сегодня ожидается поставка 20 доз вакцин по коронавирусной инфекции, но они предназначены для работников социальных учреждений закрытого типа. То есть это наши дома ребенка, интерната для пенсионеров престарелого возраста. Вакцинация проводится у нас также во втором кабинете второго этажа старого здания поликлиники после осмотра врача-терапевта. Наблюдение обязательно в течение 30 минут после проведения вакцинации для того, чтобы у вас не развилась тяжелая аллергическая реакция на прививку. Тем не менее, если есть желающие привиться вне этих категорий, у нас продолжается прием звонков на номер 8 963 898 40 50 врачом-эпидемиологом, для того, чтобы он мог вас включить в список желающих на вакцинацию. Кроме этого, вы можете передавать свои контактные данные через фельдшеров фельдшерско-акушерских пунктов и через 56182 номер нашего контакт-центра. Буквально сегодня поступила информация, что также может любой гражданин республики позвонить в антиковидный ситуационный центр и также оставить свои контактные данные для того, чтобы их включили в лист ожидания. Благодарим за информацию. Жители района интересует такой вопрос. Как можно записаться на прививку? Для чего проводят вакцинацию в 2 этапа? С помощью двукратной схемы вакцинации у нас вводится 2 компонента вакцины в 2 этапа с интервалом 21 дней. Напомню, что вакцина от коронавируса, она не живая, вводится фрагмент вот этого вируса, который прикреплен к другому вирусу. В частности, это аденовирус, которым большинство жителей нашей не только республики, но и всего мира переболели и имеют определенный иммунитет к этому аденовирусу. Поэтому вакцинация у нас проходит, в принципе, легко. 2 этапа двукратной схемы вакцинации позволят сформировать защитный титр антител более с повышенной эффективностью, и считается, что иммунитет будет сохраняться до 2 лет. В последующем пациент подлежит ревакцинации 1 раз в 3 года, и записываться пока не нужно, потому что я, как сказала, что вакцины пока поступали для определенных категорий граждан, но вот после первой вакцинации на вторую вакцинацию уже приходит СМС-уведомление на 21 день за сутки о том, что у вас настало время для второй вакцинации. СМС-сообщение, кроме этого, приходит из портала госуслуг, у кого есть свой личный кабинет на портале, о том, что вот такого-то числа вам проведена вакцинация от коронавирусной инфекции. В последующем, когда уже 2 вакцины будут проведены, пациенту будет выдан определенный сертификат о том, что он у нас привит от коронавирусной инфекции. Нужно ли сдавать мазок на ПЦР перед госпитализацией? Действительно, у нас до этого и не только наша медорганизация, но и все медицинские организации республики в соответствии с постановлениями главного санитарного врача, в соответствии с приказами Министерства здравоохранения сдавали ПЦР-мазок за 7 дней до госпитализации, если это плановая госпитализация. Приказом Минздрава от 15 января вот эта 7-дневная сдача анализа ПЦР, она
отменена, но тем не менее, по усмотрению врача, если при сборе эпитанамнеза у пациента обнаружится, что он был в контакте, что в семье был больной, что у него есть признаки каких-то вирусных инфекций, то есть, в общем, по результатам осмотра, по осмотрению врача, он может назначить анализ либо на ПЦР, либо на ПЦР в основном перед госпитализацией. Это у нас сохраняется. Те пациенты, которые госпитализируются экстренно, они подлежат экспресс-тесту на наличие антител в крови человека. У нас, касаемо нашей медорганизации, пока такая тенденция, мы тест-систему закупаем для того, чтобы предотвратить возникновение очагов вспышек и инфекций в наших стационарных отделениях. Мы всех пациентов проверяем на наличие антител путем экспресс-тестирования. И если выходит сомнительный анализ, соответственно, мы берем уже ПЦР-анализ, отправляем в 21-ю больницу, и дальше уже пациента мы изолируем и не помещаем в стационарное отделение, где находятся плановые пациенты. Еще один вопрос. Где можно сдать анализ на коронавирус и получить справку международного образца для поездки за границу? В Республике Башкортостан есть сертифицированные лаборатории, где проводится анализ как определение вируса методом ПЦР, так и определение антител методом иммуноферментной анализа. Их более 23 лабораторий. Результат получают обычно на почту, электронную почту, либо можно увидеть через мобильные приложения к врачу. Этот результат, распечатывается. Соответственно, если вы выезжаете за границу, конечно, он должен быть нотариально заверен, и вы можете на основании этой справки, этого заключения получить справку от нашего инфекциониста о том, что у вас состояние, статус здоров, и вы не находились в контакте и не болеете на данный момент. Анализы ПЦР и ИФА, те, которые мы проводим, забор у нас в больнице, они, конечно же, по приказу Минздрава определенным категориям, это наличие симптомов ОРВИ, внебольничной пневмонии и так далее. Эти перечень у нас большой, но вот эта категория, когда по желанию пациента необходимо сделать анализ, он не входит в перечень программы государственных гарантий бесплатного оказания медицинской помощи, и эта услуга является платной и проводится за счет собственных средств граждан. Благодарим вас за подробную информацию. Уважаемые лишевцы, на этом наш брифинг завершается. Мы встретимся с вами на следующей неделе. Берегите себя и будьте здоровы!